«Любовь как большое чудо» – стихотворение 51 из сборника «300 от из Одессы о любви». Любовь как большое чудо может прийти отовсюду, подскажет, что сделать надо для взаимной услады, чтобы милый был рядом, установит новый порядок, каждый день по-своему будет сладок, не нужно будет подсказок, на добрые дела будешь падок, быдлю может стать сказка, прийти может навсегда, уйдет напрочь беда, будет одно только кредо, не делать никому вреда, не так важна будет победа, как дыхание будет близка, не будешь бояться риска, поклонишься друзьям низко, не закроешь ее блеска, жизнь будет приятна и полезна. Ярко жизнь твою окрасит, для чего ты живешь, спросит. Все несгоды легко скрасит, никогда тебя не бросит, грубо ничего не попросит. Если растворишься в любви, милыми станут все люди. С выбранной дороги уже не сойти, не страшны будут любые суды. Свет всей жизни сможешь найти.